привет! Меня зовут Евгений Коваленко, и в этом видео рассмотрим панель звуковых эффектов. И это необычная панель звуковых эффектов, она кастомная, как-то сказать, она настраиваемая пользователем. Плюс там можно генерировать звуки, звуковые эффекты из текста. То есть вы будете вписывать текст, и оно из вашего текста будет генерировать звук. Причем 4 варианта, если я не ошибаюсь. Для этого нужно будет зайти в браузер и в браузере ввести сайт 11labs.io/soundeffects/soundboard. После чего нас перекинет на сайт, где мы увидим вот такую вот звуковую панель. То есть у нас здесь есть вот эти вот вкладки. Вот если видите наверху, я между ними переключаюсь. То есть Ambient, Drums, Movie TV, Animals. И это default, да, это дефолтные стандартные звуки. И есть My Preset. Это пресеты, которые вы будете создавать и сохранять, ну, как бы сохранять их, да. То есть, допустим, послушаем Ambient. Окей. И да, можно как бы включать один звук и в следующий их накладывать несколько друг на друга, да, то есть на каждый нажимать там и дождь, и сверчков, там и еще что-нибудь, да. Здесь есть барабаны. Можно как бы, видите, тут можно тоже на Q, W свои кнопки выставлять, по кнопкам нажимать. Вот, а теперь давайте перейдем в My Preset и нажмем New Preset. Вот, New Preset. Назовем его, ну, вы можете как бы custom Sounds или неважно как, я просто так называю. Сохраним. Так, теперь Empty. На один Empty нажимаем и здесь мы вводим текст. То есть, когда мы выбрали Empty, выходит вот это окошко для Generate. В Generate вы прописываете, видите? Но это просто написано для примера. Здесь нужно писать по-английски звуки, и оно будет ваш текст генерировать в звук, звуковой эффект. Допустим, если попробовать, например, raindrops, да, то есть капли дождя, hit the roof. Ну, то есть, когда, знаете, так капли дождя капают единожды. Ну, давайте попробуем так сгенерировать. Я нажимаю Generate. И мне сгенерировало, вот здесь вот сгенерировало. И когда нажмете на Add, ваша кнопочка забьется на то, что вы выберете. То есть можно послушать. Окей. Ну, это уже получше, да. Это, в принципе, то, что мне хотелось. Ну, такое себе. Вот, из этих 4 вариантов второй самый такой более подходящий, но мой промпт, то, что я его попросил сгенерировать, слишком расплывчато, да, raindrops, hit the roof, то есть raindrops как, они сильно, мелко, там, с какой-то определенной периодичностью, то есть нужно более лучше подбирать, ну, как бы правильнее, более объемно, развернуто формировать свой промпт для генерации звукового эффекта. Здесь тоже также есть вот регуляция звука, написано unsaved. Например, я нажимаю на add, и видите, оно добавилось, оно подписалось вот здесь вот, что это raindrops. Вот. Теперь это можно закрыть, и когда мы будем нажимать на raindrops, оно будет проигрывать наш звук. Вот, видите? Также можно его сделать луп, залупить. Но этот, как когда он будет проигрываться бесконечно, залупить видео. Да, этот, конечно, англицизмы. Reset сброс. Edit mode. То есть можно здесь ввести имя, перегенерировать. В empty можно еще добавить для примера. Давайте попробуем hungry cat mouse. То есть голодный кот мяукает. Посмотрим, что он сгенерирует с этого. Ну, слушайте, довольно неплохо, мне нравится.
Так, я пока не могу найти вкладочку, я пока не могу найти, где, как это сохранить. Возможно, это платно. Вот. И последнее, возможно, нужно залогиниться, либо это платно. То есть, либо, возможно, войдя в аккаунт, получится скачать что-то, либо у вас сохранится эта панель, и вы будете редактировать. Но в целом она крутая. В целом очень круто выглядит. Я надеюсь, что можно... Сейчас я попробую. Я сейчас попробую залогиниться. Сейчас я напишу... Да, попробую протестировать по-русски. Медленные шаги по снегу. Давайте посмотрим, если оно будет генерировать звук на русском. Ну, он отлично, да, это действительно, я когда хожу, у меня так хрустит под ногами. Окей. Так, я сейчас попробую залогиниться и попробую... Да, видите, здесь можно, есть несколько способов залогиниться через Google, через Facebook, через GitHub, SSO, не знаю, что такое, или просто сделать на новую почту, на любую зарегистрироваться. Так, я буду логиниться через почту. Я залогинился через почту. Вот так вот оно меня приветствует. И будет вас приветствовать. Выбрать тему лучше темную. What's your name? Ну ты вообще началось, слушай. Угу. Для чего? Да что такое? Как я услышал про Eleven Labs, не помню. Which one describe you best? Creator. What kind of creator you are? Ну, YouTube, конечно. You do with Eleven Labs. Что ты будешь делать? Text to speech пусть будет. Пошли, get started. Ну и... Так, я залогиненный, но я до сих пор не вижу, как copy link to share. Вот, сейчас я покажу. Можно поделиться, сохранив. Можно поделиться на X, LinkedIn, на Facebook. Это прикольно, но где само сохранение? Я что, слепой, что ли? Есть save preset, типа в личном кабинете, есть share preset. Неужели платно это делать можно только? Professional voice cloning, usage-based billings, additional credits, high quality. Не вижу. Не вижу. Ну вот, написано, вы можете сохранить созданные soundbound эффекты, sounds. Окей, но я до сих пор не могу найти, как это сохранить. Не знаю, я либо слепой, либо действительно это нету, но внизу написано, что можно сохранять созданные звуки. В этом был бы и весь смысл сохранения этих звуковых эффектов. Возможно, оно имеется в виду, что можно сохранять, типа, оформив какой-то план, ну, типа, заплатить деньги, и тогда можно это будет делать. Но в бесплатном я либо просто слепой не вижу, либо я не понимаю, не могу понять, где это, куда это нажать. Если у вас получится, можете поделиться в комментариях. Вот такая вот звуковая панель для генерации звуков и звуковых эффектов. Надеюсь, она будет кому-то полезным. А на этом все. Спасибо за просмотр. До встречи. Удачи. Пока.